Я так чувствую, такой, знаете, школьный бандюган, который любит всех избивать, отнимать деньги, ну и все такое подобное. Начали. Саша, чтобы я жил, как ты кушаешь, давай, и 9, и 10. Дима, я сдохну. В твоем случае смерть нужно заслужить. Вставай, еще бег. Я могу только ползти. Дима, я рук не чувствую после отжиманий. Они сейчас тебе и не нужны. Давай заканчивай. 18, 19, 20. Есть. Убейте меня. Рано, еще подтягивание. Есть зачет. Есть, господи. Мы справились, все. Саша Виноградов 4-го раза сдал. Но знал же. А тебе, Мухин, теперь надо по истории хвосты закрыть, так что меняйся ролями с Виноградовым. Олег Викторович, я больше пропускать не буду. В таком количестве. У нас прибавление, что ли? Настя, здрасте. Илюха, а это наша новенькая, Настя вроде. Чё, Настя, стухнула? Не боись. Леха у нас мирный, тебя не тронет. А я чё? Я ничего, правда, пацаны? Язык проглотила. Серый, отвяжись! А я чё? Я же правду говорю. Как с ней общаться-то? Может, она хотя бы мычать может? Как корова, что ли? Точно, точно, Вань, как корова. А ну-ка, Настя, помычи нам. Мама? Папа? Они живы? Федя, слушай, ты все неправильно понял. Откуда вы меня знаете? Мы друзья семьи. Мы не хотим никому причинить вред. Мы слышали крик и прибежали помочь. Дверь была открыта. Федя, слушай, ты меня помнишь, но мы как-то приходили к вам в гости, у тебя был день рождения, ты только пошел в школу. Я тебе подарил лук игрушечный, помнишь? Вы убили их. Нет, они дышат. Да, вот. Я сейчас вызову полицию. И вы будете ждать здесь. Не надо полицию.